Добрый вечер, люди добрые. А мы тут вот с Евой сейчас, как это сказать, такой сделали ритуал. Обряд. Искупались, вот. И, как это сказать. Да, я тебя поснимаю. Давай. Я бы даже, может, еще раз помочь. Да ну. Классно. Я сухой уже. Серьезно? Там не видно будет, там нам не видно будет. А если только свет включить, может быть, свет включишь? Да. Так, недоступно при использовании сверхтреугольного объектива. Блин, да, это горизонталь, потому что сулили. Ну да, ширик, потому что. Ты реально хочешь еще искупаться? Ну вот я искупалась, мне вот хватит. Ну, я бы, в принципе, мне вообще как-то, знаешь, Поделись лучше Второй раз своими впечатлениями. это было мега, это было очень круто. Вот, мы вместе заходили, державшись за руки. Вот, течение большое с реки. Течение огромное. Вода, температура не 10 градусов, как в море, там, где пивоварня. Холоднее. Вот, конечно, здесь это прям, ты же идешь с гор. Вот, это талый снег, грубо говоря. Вот. И тем самым, как бы, был такой О, боже. выплеск всех этих гормонов, эндорфинов, серотонинов, дофаминов, вот, что просто, в смысле, аж кричали. Ну, я кричал, Я тоже, ты тоже кричал, когда да. заходила. Потому что это вообще. Да, вот, и потом, когда мы вышли, Когда вышли, это вообще кайф у костра. Это такая энергия. это Это круче, чем вообще, чем кокаин. чем кокаин, да. Вот, и Потому вот, что это бесплатно, это полезно для здоровья, то есть тут одни преимущества. я, короче, пойду туда. Давай. Все, там темнота, там уже ничего не видно. Ребят, это кайфово, прям вот всем от души рекомендуем закаляться, заряжаться природой, стихиями. Огонь, вода, наши друзья. Второй раз как? Легче? Благо был халат еще, чтобы я его быстренько накинула. Вообще. А это просто. называется Да, крикотерапия. это крикотерапия. И там кто-то на дальнем берегу Это молодежь. отзываются на зов. Вообще просто. Кайф, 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 кайф. И вот второй раз заходить, хочу сказать, она уже, как это сказать, тоже, видите. Вот, это прям это. И сейчас вот уже не холодно вообще. Вот, плюс... Да вот блин, я теперь тоже захотела второй раз. Иди, или идем. Как бы, уже второй раз, короче, уже легче. Первый раз самое, ну, вот это в голове же у нас, да, типа, блин, холодно туда-сюда. Вот, а когда ты уже сделал это, ты такой, блин, а так-то на самом деле ты уже обсохла, ты уже сухая, как бы это, и такая думаешь, блин, еще раз можно сделать. То есть я сейчас тоже, я так хотел второй раз сделать. Вот просто вот я сделал, и я рад, что я это сделал, потому что второй раз он уже легче был. Да, Самое сложное, это как говорил мой папа, самое сложное это первый шаг. да. Вот, потом уже всё Я легче. просто думаю, мне что, мокрую футболку надевать? Я тебе дам свою футболку, если что. У меня Футболку? куртка, еще есть свитер у меня же. То есть, в смысле, Да не, я имею в виду, в чем купаться мне. Можно, конечно, и без футболки. Эти парни ушли, Ну да, просто ты с камерой же. а я тебя снимать не буду. Мгм. Я Хорошо. себя могу снимать. Просто я думаю, если я одна буду заходить, справлюсь ли я с течением. Ну, я могу недалеко заходить, я могу просто, Да, окунуться. да. Просто А в я воду. рядом буду, если что, я тебя спасу Давай. в любом случае. Вообще. Просто это такое. Это, блин, это очень круто. Еще костер, то, что есть, вот это вот, он нас согревает. Это вообще, конечно, это. Если что, кричи. Пойдемте, я с ней пойду. А меня нам видно не будет или будет видно? Ну-ка. Наверное, что-то видно. О. Да, конечно, давай. Вообще просто. Да, ты прав. Второй раз уже не так это. Можешь просто присесть. Да. О.
О, боже. Круто, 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 круто. О-хо-хо! Оу! А. Кстати, сопли пробирают, это хорошо, надо высмаркивать. Да, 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 да. Прочищается организм от всякой этой слизи. А. Вот это да, вот это прям лучшее, что было сегодня, грубо говоря. Это был так вишенка на торте. Это был хороший выбор это сделать. Причем мы сидели, такие, мы тоже, типа, ну что-то домой, шли, туда-сюда, и что-то, и я такой, я первый, да? Я сказал, ну ты как раз только подумала про Я это. подумала, ты через минуту такой, типа, я подумала о том, сейчас бы искупаться так-то. И через Вообще. минуту он такой говорит, сейчас бы искупаться. Я говорю, я тоже об этом подумала. Вообще, и вот это вот очень важный момент, то есть, я говорю, ну я пойду, что ли, Ну, ты наверное. сомневался? Да, Я да, такая, да, типа, я с пойду. тобой, вот это Я вот, да. сказала, если ты пойдешь, тоже пойду, говорю, Вова. И все, и вот оно, собственно, То здесь. есть, если бы ты не пошел, не Да, пошла бы да. я. И наоборот, если бы ты не пошла, я бы не пошел. То есть это вот тоже такой очень важный момент, на самом деле, в жизни. Ну, грубо говоря, ты прыгнешь, я прыгну. Вот это вот. И вот благодаря тебе, собственно, я... Да. Это здорово. Это пипец просто. Это ништяк. Вот мы сейчас, грубо говоря... Тело сразу бодрит, тело сразу подтягивается, сразу все мышцы в тонус приходят, сразу вообще сила, мощь. Это просто... И вот это вот дымом еще, вот это вот все. Просто. Да, это двойное очищение. Хочешь, иди, может, тоже так. Она снимать, рисовать. Это просто. Самое главное, конечно, не дышать. Да, дым попадает в глаза. Даже не в глаза, а вот так вот. А-а-а! Просто это пушка. Ну все, завершаю видос. Да. Всё. Люди тоже так делают. Ну, Да, ребят, Попробуйте. рекомендуем. на самом деле. Проверено. Это Респект. Это топчик вообще просто. А мы еще с бенгальской огни жгли и загадывали желание. Да. Все, всем пока-пока. Офигеть.